Обнимите друг друга без слов и без всякой на это причины. С вами рядом летает любовь, и вы каждый ее половина. Улыбнитесь друг другу с утра, чашку кофе друг другу налейте, подарите частичку добра, теплым словом друг друга согрейте. Подарите друг другу рассвет, разделите мечты и надежды, получите улыбку в ответ, взгляд улыбчивый, ясный и нежный. Посмотрите друг другу в глаза и слагайте и пойте сонеты. Сберегают пусть вас небеса, наполняя любовью рассветы. Испытаний полно впереди, жизнь с сюрпризами вечно бывает. Надо рядышком просто идти, ведь над вами ваш ангел летает. Среди сотен и тысяч людей вы нашлись, словно две половины. Дорожите любовью своей и без всякой на это причины.